Серйозно тушить світ на всій Росії. А ні, і потушили. У Соловйова нова історія. Від Камали Харіс його аж трусить. Попов знайшов слід український. Вгадаєте, де? Правильно, Гіркін у швачки подався. Кадирівський блазень на вірменію замахнувся. Приєднувати до Москви збирається. А ще, а ще вони нарешті з'ясували, звідки діти беруться і коли вони з України заберуться. Ну що, мене звуть Олена Центила. Погнали. Сколько им открытий чудных забрали килька от уже спершу першу святоглядного Детей не пальцем делают, а все, кто делает детей, они вот такая оказывается в степях под Херсоном высокие травы. Почему нам не сообщают цифры погибших? От кого скрывают? Там все знают до одного солдата. От кого от нас скрывают? Дійсно. почому ну чому? ми не приховуємо, українська армія допомогла росіянцям, які могли би зробити дітей, їх не зробити у кількості більше 570 тисяч штук. Дякую, армія. І от за те, що рубрика Ніжданчик сталася у них в чергове. Дякую знову. Знали би не починали б. Ми були не готові к тому, що там все було була підготовлена оборона, окопи. Хм, копи. У нас геть інший погляд на підготовку, але але що означає це привіт з глибин таємних їхніх душ. Що все це як холодний душ. Кстаті, душ то у них взаправду холодний, якщо вода, ще є. А тож світла немає, світло у майбутнього, як зрештою і ніякого майбутнього, теж а мітинги, пікети діставайте пістолети є. що не регіон. мітинг є, так, от же он.

Дагестан, Кабардино-Балкария, Краснодарский и Ставропольский край и не полный список мятежных регионов. Граждане интересуются, почему политикой они не интересуются, а где свет интересуются. Уважаемые, мы не просто так приехали. По какому вызову? Что здесь собралась толпа, которая пытается завладеть? Капитане в очевидность развелось у них там от… Цитата місцевого не нужно говорить резких движений, Ну ви там несколько дней всего лишь без света, а дальше будет только хуже. Потому что объекты энергетики пачкаванням не размножаются, а жгут их постоянно. І не треба тут порівнювати раптом, десь там, а у нас прокинулось у когось. Що ми без світла. То вони чекають, аби ми побігли капітуляції вимагати, бо без світла. Ага, біжим аж волос назад. Тряпок мокрих в рот, тим, хто это вот в маси несе. Ну а рус народ на тряпки рветься, ім там йметься, чого не світить. Ну і самі будуть займатися самосаженням. Пока з восторгом і уміленєм ані секретики розказують, як зробити так, щоб не відключали ніяк ці перегружені, мощності для нових підключень не вистачає. В ітоді світ дають тільки сім'ям, які відправили мужчин на війну з Україною. Некоторі спеціально йдуть на війну, щоб добитися підключення. Інформація прозвучала на правах реклами. Як думаєте, скільки росіянців такі повірять і побіжуть у військомати? Ну бо ж ті, хто Путіна підтримують, якісь дуже ніжно-тендітні виявилися. Наклеїть букву наклейку «Герой 80-го уровня. А от без електроенергії. Поубавилась крепкой энергии. Временная подача электричества. Короче, у нас в Дагестане, в Ростове там пошли верные отключения. А я что-то не понял. Вы что-то на себя поверили? Вам Чё, б**? Советский Союз строил, б**? Шайка, Заграбастала, Народ вас Темнота, друг молодежи. Хм. Темнота, может, и друг, но молодежи нет там вдруг. Да и способность старежи тоже. Никому, как выявилось, декреты массовые в Лаптистане влаштовывать. Никому. Некому зачинать, потому что детей не пальцем делают, а все, кто делает детей, они вот такая оказываются в степях под Херсоном высокие травы. Вот какую цену мы готовы заплатить за успехи в специальной военной операции? За ценой не постоим, это было раньше, когда э, Сталинград брали. А сейчас мы Киев собра собираемся брать. И вот здесь цена должна быть демографическая или нет. Цену в пальцах считать будут, ну или в Сталинградах. Поки нарахував, що смертність у молодому віці виросла на 40-50%. Цікаво, чого б це? А щоби не пальцем діланих було була чуть більше, нужна Путіна пальцем та ну, ілі, пальцями, а не виходить стромно гидко. Ну тоді, хоча б не кличте його, бо він дурню меле. Нужно нам сесть і приступити по взрослому, обсуждати. і не боясь. не приглашать Владимира Владимировича, от него толка все равно никакого нет. Але важный нюансик, они больше Путину не верят. Вот Владимир Владимирович, он красиво говорит. И демография, она на самом деле у нас ужасная. Вот все сваливают на женщину, и Владимир Владимирович красиво говорит, у нас самая низкая безработица, потому что людей нет, он даже не понимает, что он говорит. Дальше они говорят, що жінки не хочуть рожати, тому що уровень жизни вырос, їй нужно обучиться, занять карьеру, і поэтому она откладывает на 30 лет, а потом уже не виходить. Де нічого подобного хотят рожать. почему то по-другому не рожають. Причин накидаете, чому це яка нормальна версія? Чому росіянки не хочуть, аби росіянців більше було? Ну от до кого вони так звертатися незабаром будуть до своїх споживачів пропаганди і брехонь зараз. же ж Так звертаються уважно тих, чиїм коштом живуть, дебілами звуть. Вас, деб... просвещаю, чтобы вы хоть немножечко перестали блуждать в кошмарных душевных потемках. А они хоп и в раз перестали в потемках блуждать и ать на светло, як почали тягнуты от все, яке б краще у сутінках и залишили. Например, шаман уверен, это он, это он, американский он шпион. Мы спели, говорить я русский у посольства США, а Байден хм, и снялся с президентской гонки. Чи ви стоїли доказати і доводити нічого? Якщо оце от так щиро вірить, що через два прихлопа три притопа в Америці кандидати змінюються. Ну то лікувати точно треба масово під ковпаком скляним приміром накрити, а потім лікувати. Але вони вірять, і поки путло ледівчать нову матчасть. Так, от ми, Байден, хотім дати совет, Як зберігати, свои умственные способности. Ну, еще раз повторяем. Хватит позорить не только свою страну. Ты мир позоришь. Это что за президент? Сегодня мы сжигаем главного вампира мира. Ура! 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 Мы, отряды Путина, уже давно подозреваем, что вместо Джо Байдена а биоробот, потому что он без конца ходит, как пьяный. Что это такое? Байден, прекращай вот эти глупости. Освободи людей. Хватит дурить на Байдена же уже собак не повисишь. До слова про собак. Зоран Бурщины Иван Качугуров обратился в следком генпрокуратуру, а также к руководству своей партии с просьбой признать защитников животных в качестве экстремистской организации. Хм. А вы, кажете, ликувате, не треба. Даешь экстремистов, хороших и разных, и больше, конечно, тоже даешь. Соловьев и дает. Традиционно пугает Америку. Но есть проблемка. Америка не пугается, хоть дедуля так старается. Камала с ядерной кнопкой – это хуже, чем обезьян с гранатой. Да, него, это да шо, нет реальность? никакой Камалы. Но ну, ясно, что будут править те же люди, которые если, правили. Если, если то убай... часто если правил? Убай... Это не субъектный человек. Да, это обиженная женщина, и она, возможно, сильно будет кому-то мстить. Мама мия, так обиженная женщина – это вся ваша Россия. Правда ведь? Ведь это вовсе не медведь, это баба, над которой все измываются, все кому не лень. То тюлень, как говорится, то олень. В них ставлення до леді, міледі, пані, фрау, дам та ще як дам зустрічається чудо жінок значно частіше. От того-то вона і женщина обіжна, даже хуже Сіманьян, вот отлично сформулировала. Ну, короче, просто театр нет. военных. Действий. Сути нет, сущности нет. Носительница потаенной сущности, вот тут тоже обиделась в очередной раз. Ображена фемина жалеется на всю ображенную Россию. А вот для чего опубликовали вчера в очередной раз мой домашний адрес? Ну вот для чего, объясни мне, вот чтобы А я вообще что? не понимаю, вот э, э, чего вот у тебя такое толерантное к этому отношение? Э, э, должна составиться соответствующая бумага в правоохранительные органы. Армен Сумбатыч, через день выйдет новость, защищающая мигрантов, работающая на телеканале Соловьев Лайф, журналистка Витязева, написала Нет. заявление на героя ДНР, с 2014 -го года проливавшего свою кровь на Донбассе и защищавшего а Россию я... и русских. Ну я же это вижу, так, что -то ты говоришь. Очень говорит. хорошо, это, это все прекрасно и славно. Значит, э, э, перед законом все равны. Статус героя не означає індульгенцію при нарушенні Уголовного кодексу Російської Федерації. питаю, а ця публіка точно в одній країні живе. От хе герой СВО побив жінку за зауваження не курити. А це скандал в автобусі. Єкатеринбург, СВОшник, не захотів квитка купувати. Я так... говно... Я лучше украинцев положу, чем тебя, А вот это русское народное. Получил по мордам, приехал к врачам морду зашивать. И как? Начал орать. ты чё, Анатолий, будь мужчиной, ты будь мужчиной, ты же кинулся на у тебя? А чё, духа не хватило? Или Да уже вызвали. Я предлагаю тебе... Да. Да футбольники что? Да вы что сделали? Это файл! Что сделали? Что вы делаете? что сделали? Отпустите его! Да, я не собой! Куда Поехали! Это кто Это что, за больница такое? Чтобы не было ничего, ты сходи на СВО, вирішив их Тимур Иванов, той самый, який права рука Шойгу и суперхабарник. Так-так, це его зловили на хабарів в 1 миллиард и 185 миллионов. И тут внезапненько такое приключилось. Это ж пока Т. Иванов, будь здоров, сидит на нарах, его правая рука Магомед Хандаев, тобто права рука правой руки Шойгу, раптом опа и куку в засветы. От того же ж Іванов, щоб не быть бараном чи цапом попросился на фронти. трата та та три ти Точніше, там так размытенько написано. Попросил отпустить его из-под стражи по причине своего участия в боевых м, действиях. Странная причина. Точно дурачина. Чтобы не быть дураком, и вот этот ваш Стрелков, он же использованный Гиркин, и просто использованный террорист, вдруг решил, что моторист. Швей моторист. Серйозно, стрілков у в'язниці у кравці подався. Тяжела жилає ніказіста, жизнь в Росії терориста. Отаке воно стрімке падіння від голови спілки безпеки та міністра оборони терористичної ДНР до Зека, який військову форму майбутнім запакетованим в українських окопах шиє. А Русі ж плєпс, а хай не неє, На них усіх і кожного, кожнісінького таке й чекає. Тому вже хай або тікають, або конають. Інших варіантів немає армія. Спасибі, спасибі, що завдяки вам, що маємо сьогодні, і що будемо мати завтра. А що вони вони теж своїх підтримують як можуть з перчинкою, точніше, з чесночинкою. Єдина Дмитрій Іванов з Пітера подарував сім'ям героїв СВО чесночний Соус. Пара-пара-пам. Еще немного пикантностей. Они там проституцию обсуждают. М, точнее, налог с проституцией. И все бы ничего, ра, потому что я тоже за легализацию и подконтрольность. Но ну, это а окремая тема, а в них подгорает. Хочуть бабла. М, только я не поняла, чтобы им больше платили или чтобы проститутки меньше имели? Почему они не платят? Они не платят Где да. их деньги? В нашей стране что, сейчас не нужны деньги? Должна быть легализована проституция сто сто процентов Нет, у меня недавно задавали этот вопрос, и я такого же мнения. Да, потому она, что Света, она же есть. Она сера... же легализована публично уже. Да. Если вы снимаете выпуски про эскортниц, они приходят да. и заявляют, рассказывают о своей жизни. Ну, сколько они стоят? Конечно. Если она легализована публично, почему мы ее не легализуем, тогда официально для того, чтобы получать в казну деньги с этих людей. Причем, Света, это немалые деньги. Больше, чем наши рекламные. Конечно. Я бы рекламная. уже давно ипотеку выплатила. Нафига вообще не туда пошла. Сейчас уже поздно. Дуже зрозуміла. Ета прилісні жалуються чи рекламують? Рекламують рекламу. Але тим часом у них там податків буде більше великих і різних. Розлучитися тепер буде п'ять тисяч замість шестисот рублів. А якщо ти судів і суд ошибся, а печатка, обсчитався, то п'ять тисяч з тебе. Ну, з них, тобто. Ну, яка ж країна? Така я арифметика. Да психи просто з придонку. Ну, я розумію. ще раз до теми лікування. А ще вони. Вони традиционно перекласти намагаються зі своей болезнью на чужое здоровье. Рубрика «Эскалировали-эскалировали, да не эскалировали. Глава МИД Германии Бербак на этом фоне буквально требует эскалации. Говорит, было бы наивно отказаться от размещения ФРГ, американских ракет-домогав, СМ-6 и гиперзвуковых комплексов. Ну и другого дальнобойного оружия. Якобы ледяной расчетливый Кремль постоянно расширяет арсенал с помощью которого угрожает свободе в Европе. И на это надо отвечать. МИД России, напомню, уже предупредили, ответом на провокацию может стать развертывание наших ракет в ядерном оснащении. Разворачивание, сворачивание, переворачивание. Новое тлумачение Венепухевского входит и выходить. Пока же замечательно выходит у пропагандистов щеки надувать. От-от тайлуснуть и взлететь до неба. Пока же с неба глаз не сводят. Ждут F-16, чтоб прикласти. Да, неприятности F-16 могут доставить, потому что это западные истребители, которые, которые интегрированы в единую систему, к ним идет гораздо большая номенклатура вооружений, чем к тем же самым МиГ-29. Это проблема. Но опять же, мы Стараемся ее решить, и я думаю, что как только поступит информация о первых самолетах где-нибудь по Львовской области, российское командование приложит максимум усилий, то есть отправит эскандеры, калибры и постараются вот нивелировать эту угрозу. Нивеляторы накидывают на вентиляторы. Пресекатели достали секаторы, каналы пресекать. ФСБ пресекла канал поставки взрывчатки из Италии и Германии в Россию для совершения теракта. На складе в транспортной компании в Санкт-Петербурге нашли взрывчатое вещество и детонаторы. Их прятали в амортизаторах для автомобилей. Точно такую же схему контрабанды в автозапчастях из Европы в Россию нашли спецслужбы и пресекли попытку провоза еще в прошлом году в Крыму. Курировали операцию в офисе президента Зеленского. Ну, наконец, украинский след, можно выдыхать. А то уже показалось, что у них там все сломалось. Они, даешь, в каждой программе ложь, трендеж, загнивающий Запад, иностранного не надо и след, известно, украинский. Чем хороша программа «60 минут», что здесь самая качественная аналитика на самом деле. Что ж, какая аналитика, ну уж какая есть. А якщо не есть, то анализы вообще нікуди ж ні вийдуть. Поки ж аналізи так виходять настільки нікчемними, що в принципі все можна звести до відвертості ведучого в одному реченні. Смотрімкак смотрим, смотрімкак говоріть, где та запнеться, де то, вот -то спаткнється. Лучше б ставки ділили, як да заткнеться, а між іншому вас, панове глядачі, нічого не зупиняє. Зробити це просто зараз і у коментарях так само сильно цікавиться, як вірменія на отаке реагує. Они там решили Армению переприсоединить к Москве. Серьезно, мол, хватит независимой ходить, пришпилим снова к Кремлю? Мы в Армении еще с тобой должен навести порядок, наверное. Надо сделать, чтобы Армения тоже вернулась обратно домой, в Россию, как говорится. Чтобы мы продолжали жить одним народом, как и раньше, одной семьей. Неужели? Неужели армяне это проглотят? Неужели позволено отак ноги витірати нізавісимисть, суверенітет, гордість вірменської нації? Чекаю на реакція від вірмен, офіційного уряду і ваше, звісно. Бо заяви ці не просто так починають литися в їхній інформпростір. Ну ви ж в курсі? Серйозно.